Украдет и позовет тебя темная ночь. И у жизни без меня я тебя отнимаю. Приведет тебя ко мне. Что говоришь? Очки за $200. Вот и позволил, блядь. Кстати, ходите меня, блядь, уволить там с работы, блядь. Вот моя радость. Вчера, блядь, два индейца меня атаковали, блядь. Олимпиада же. Это мою. Значит, пизде, они по крыше и пошли, побежали, блядь, сука. Это мою. Только есть, доебались. О, Васильевич, как ты? От тебя, поверь, родная, я ни с кем не разделю. И надежду ни на миг я не оставлю никому. Испытание разлукой закалил любовь в огне.